Привет, ребят, с вами я, Игроман, и мы будем играть в симулятор пчеловода или в Bee Swarm Simulator. В прошлом видео мы донатили в Храм Ветра, но я тоже сейчас буду донатить в Храм Ветра. И буду донатить клей 5. Давайте посмотрим, что нам выпадет, и погнали. Guys, воздух становится прохладным. Так. Они мягкие, но милые. Так. Хорошо. Так, мне выпало на гору. Надувачек. Кстати, ребята, сколько выпало на гору? Погнали-ка пофармим. Я пошел фармить. Я не трачу рыбки, просто я коплю на что? На что я коплю? Я коплю на масочку. Сейчас кидаю бабу. Ой, эти желебины. Ну чего он не принимает? Давай, бери. Спасибо. Теперь можно фармить. Немного. Кстати, ребята, я собираюсь копить много меда. Мне надо качать злобную пчелу. Я хочу ее качать до 9 уровня, потому что как бы, ну это очень важно. Кстати, мне или кажется, что если я хорошо зафармлю. Давайте это будет тоже область узнать. Хорошо, вообще пошел. Жара. Кстати, ребят, я могу потом накоплю и прокачал себе Виталса. Только придется тратить эти билетики. Это вещь. Ладно, сейчас. Подождите, а если... у меня все кончились. Да, я понял. Давайте я тогда использую последний. Ставлю вот сюда вот это и начинаю вот так делать. Все, сейчас будет мега фарт. Все делаем мега фарт. Ребята, вы понимаете, если я сейчас зафармлю достаточно количество меда, то это будет круто. Так. Что-то подлагивает, ну ладно, ничего страшного. Так, что мне еще такого сделать? Это я не знаю. Ладно, ничего, это все равно мне на гору. Потому что я сейчас могу зафармить, наверное, надеюсь. Но у меня будет проблема с конвейерами, с микроконвертерами. Давайте в следующий раз я накоплю опять что-нибудь, какие-то ингредиенты, и мы задонатим. Я вот не знаю, пишите в комментах под этим роликом, что лучше задонатить в Храм Ветра. Может, базик или, например, не знаю, что еще. Может задонатить опять клей, кстати. Можно будет задонатить опять клей. Или, например, масло. Или что-то еще. Так, не обращайте внимания, то, что там написано было ниже. Это и у меня там просто делишки делаются. Так, сейчас хочу попробовать. У меня будет тут. Не выпало. Я просто думаю, что может выпасть на этом, на что? На вот это поле. Так, давайте дальше. Вот тут очень хорошо. Сейчас пофармим немного. Так.
Хорошо. Чтобы еще такого. Так, включаем точки. Это очень хорошо, потому что у меня много миллионов, я и смогу намного больше наносить урона. Вот я вот так буду стоять. Мне было скучно и вернусь. Ну вот, ребят, я уже зафармил как можно много меда, и теперь я хочу попробовать. Что я хочу попробовать? Не знаю. Я хотел, кстати, сейчас, подождите. Я вернусь и устрою вам один вопрос. Все, я вернулся. У меня есть к вам один вопрос. Мне нужна черника. Не хватает черники, ингредиентов и экстрактов синих. Если всякие другие бабки. И, кстати, я могу подписаться на тех, кто подписан на меня. И, кстати, вы набрали же 31 подписчик, а было 30 подписчиков вчера еще. Конечно, это прогресс очень большой. Давайте под этим роликом наберем мы 5 лайков. Конечно, это много, но все-таки вас целых 30 подписчиков. То я выпускаю новую часть. И, кстати, напишите в комментариях, что задонатить в Храм Ветра. Ну, а на этом мы пойдем еще... Куда мы пойдем? Куда мы можем пойти? Подождите. Бука, что это? Ага. А пойдемте-ка мы... Покажу вам один лайфхак. Или я его вам показывал? Я показываю вам. Но... Я бы еще задонатил в Храм Ветра, но придется ждать. А ждать я не могу. У меня, кстати, уже 73 тикета. Если на моем канале наберется 35 или... Давайте, когда на моем канале наберется 35 подписчиков, то я покупаю золотое яйцо или выигрываю где-то и доначу в Храм Ветра. Кстати, я еще не купил себе. Хочет гандроп. Гандроп? Ну на. Что? Стоп, ребята. Что это такое? Это реально я попал сюда? Так, смотрите, гамми сапоги. Что это мне дают? Ничего себе. А вон там мы не можем взять. О, сторожелейка. И Ребят, глиттер. Все? Жаль. Ладно, сейчас давайте умрем. Ребят, я только сейчас мог сюда попасть. А у меня же нету гамми пчелки. Так ведь? Ну да, у меня нету гамми пчелки. Давайте я хочу сейчас какой-нибудь одаренку вот тут. Негодяй. Это вроде новый, да? Да, вроде новый. Сейчас проверим. Так, сюда мы обратно ввиду. Что я сделал? Не-не-не-не-не. Я, наверное, как бы сделать... Нет, тут это круто, конечно, но
Как бы мне сделать? Мне, в принципе, не очень нужна вот эта пчела. Хотя, давайте, знаете, как сделаем? Сейчас. У меня остались ведь... Да, еще есть одно. Я, давайте, смотрите, вот тут выбиваю какую-нибудь пчелку. Ярость. Окей. Не, я лучше сейчас тогда куплю хотя бы на 10 миллионов сколько-то джелеек. Ну ладно, потрачу так. Так, все, покупаю. Куплю печеньки, чтобы мало ли я там потрачу. Покупаю печеньки. Так, все, купил печеньки. И погнали. Сейчас надо выбить либо морозную пчелу, либо какую-то другую. Так. Нет. Вот. Все. И теперь у нас вот тут морозная была, да? Так, какого она там... А, хорошо. Мы берем... Все, теперь все нормально. Подождите. Бесплатный гандропс. Стоп. Стоп, что это было? Окей. Ну-ка, хочу еще раз попробовать, что это было. Ну, кстати, у меня ведь остался глиттер. Где? Да, у меня клей, глиттер. Окей, с глиттерами у меня не будет проблемы. С клеем, надеюсь. Так, давайте сюда заберемся. Так. Ой. Мне не хватает, да. Ой. Что-то у меня, окей, сейчас. Подождите. Ну, на этом я буду заканчивать. Не забудьте поставить лайк, подписаться на канал и нажать на колокольчик. Всем пока.